Слухи — это яд, который отравляет сердца и искажает правду. Они могут заставить вас ненавидеть тех, кто ни в чем не виноват, и, что еще страшнее, заставить доверять тем, кто скрывает за улыбкой ложь. Слухи не знают правды. Они питаются сплетнями и завистью, но вы всегда можете выбрать, слушать ли этот шум или доверять своему сердцу. Прежде чем сделать вывод, взгляните человеку в глаза и узнайте истину. Мир полон голосов, но не все из них говорят правду. Слушайте себя. Только так вы сможете видеть людей такими, какие они есть на самом деле.